Огонек. Короче, тут были мужики, мы с ним все сделали. Тут кучу картона принесли. Вот так. Вот сейчас берем. Сегодня мы делаем без розжига, да? Да. И снова переснимаем. О-о-о! Подкидывай. Подкидыш, бля. Чё там дымится? Бля! А это О! Смотри, я туда кинула, теперь там будет. Во! Как положил, смотри. Она же погорит, вот здесь и будет идти.